Hi players, this is John Boyega. Thanks for joining the Star Wars Battlefront 2 multiplayer beta. Today, you'll experience just a small taste of what the full game will have to offer at launch. But we're excited to get you into the game early. Hooray! Before we begin, let me give you a rundown of what's in store for you this November. Whether dominating the multiplayer Battlefront as Kylo Ren, leading your squadron through thrilling dogfights in space, stepping into the boots of Iden Versio in a new single-player campaign, or mastering your skills in split-screen arcade, this is a Star Wars experience like none other, with greater depth and progression than ever before. Star Wars Battlefront 2 has nearly triple the number of locations, heroes, and vehicles as its predecessor. It all starts with the Battlefront. Over 14 locations to explore across all three Star Wars eras. In today's beta, you'll have a chance to explore Naboo, Fondor, Takodana. Star Wars Battlefront 2 introduces class gameplay. Choose from the Assault, Heavy, Specialist, and Officer classes, each with unique abilities, weapons, and weapon attachments that give you an edge in battle. But it's not all about the power of the individual. The better you play with your team, the more battle points you'll earn to call in powerful reinforcements, such as clone drum troopers or B2 super battle droids, and a wide range of vehicles, both on the ground and in the air. Battle points are also key to bringing iconic Star Wars heroes into battle. In today's beta, you'll experience four: Darth Maul, Boba Fett, Han Solo, and Rey. You want to fight? Each hero has unique abilities for you to customize and master. Choose the right moment to call in your hero and turn the tide. Give up. And last but not least, we have Starfighters. Just like troopers, each Starfighter has a class. And just like battle points bring your favorite heroes into battle, they can also bring in your favorite hero ships, including the iconic Millennium Falcon, all with unique handling and upgradable abilities. Star Card system has been completely rebuilt. These powerful collectibles exist for everything you can spawn in as, be it a trooper, a vehicle, reinforcement, or hero. In the beta, you'll get a taste of the customization available in the full game, with a small selection of Star Cards to get you started. You can find them in crates, or craft and upgrade them using parts. The rarer the tier of card, the more powerful its effect in battle. Signature's locked. Choose the right Star Card for the right situation and get ready to fight. Star Wars Battlefront 2 contains 5 different multiplayer modes. In today's beta, you'll get a chance to play 3 of them. Strike, strategic, objective-based battles. Boba Fett! Starfighter Assault. Intense dogfights across high atmosphere and space. And Galactic Assault. Epic 20 versus 20 all-out warfare. Not ready for multiplayer yet? No problem. Perfect your skills and try out all of your abilities in the arcade mode. Play split-screen co-op, versus, or solo, and earn rewards. Star Wars Battlefront 2's single-player campaign debuts an untold story. The Emperor is dead. Helping bridge the events of the Return of the Jedi and the Force Awakens. So what happens now? We retaliate, Commander. As Iden Versio, a Special Forces soldier as equally lethal on the ground as she is in space, you'll fight for the future of the Empire in a galaxy breaking apart. Burn them up! Want to find out more? Prepare to jump into Iden's story yourself this November. Star Wars Battlefront 2 is a massive world, and today's beta is just a small slice of what you experience in the full game at launch. Until then, make sure you check out what's coming up in the daily calendar. We have a whole host of challenges to keep you entertained, including rewards that you can carry over into the game's launch to get a head start this holiday. Now prepare to dive into the Star Wars Battlefront 2 multiplayer beta. Всем привет, друзья! С вами Локи, и как вы уже поняли, сегодня мы посмотрим на бета-версию Star Wars Battlefront 2. Здесь есть три режима игры в мультиплеере. Это галактический воин, здесь полеты и страйк. Давайте попробуем страйк на 16 человек. Что это за режим игры? Через пару секунд нас уже подключат, и мы
Поглядим, что ж там такое. Так, у нас на выбор есть солдат, помощник, офицер и снайпер, да? Ну и за 3000 очков мы можем покупать себе двух героев. Окей. Ну что, попробуем, я не знаю, давайте... Так, у нас есть какое-то оружие еще? Нету. Окей. Ну поехали, в поддержку. Как я понял, это уже не самое начало миссии. Играю, ребят, на PlayStation 4. Так, там снайпера, да? Как тебе гранатка? Офигеть. Так, у нас есть щит, хорошо. Там он где-то за горой. Ага, его убили. Походу на этой карте хорошо зайдет снайпер. Далеко они там стоят. Попробуем, как обычно, зайти в спину. Так. Окей. Ух ты! А это нас со спины убили, да? Ясненько. Давайте попробуем все-таки снайпера взять. Не знаю, как у нас получится. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, со спины. Ага. Нас почему-то закинуло спиной к их респу, и мы наполучали по жопе. Можно меня зареспать опять там же, где мы начинали в первый раз? Пожалуйста. Так, защищать. Ага. Давайте попробуем сейчас слева тогда обойти. Ага, сюда нельзя уже. Ладно. Я вас понял. Так, где-то... Его уже забрали. Я вас понял. Какой-то здесь пакет воруют с респы. И, в общем, надо... Да ладно вам. Ну вот всегда так. Когда ты берешь какого-то штурмовика, тебе напихивают снайперы. Когда ты берешь снайпера, тебе напихивают штурмовики. У нас что-то украли здесь, походу, с респы. Где-то он вот здесь вот. Так, помогли, окей. Кому это он тут напихивал? Не совсем понятно. Звуки, конечно, классные. Такое чувство, что ты на самом деле в лесу. Но вот честно, по ощущениям, я немного играл в Battlefront 1. И пока по ощущениям не сказать, что какая-то сильная разница. Возможно, конечно, фанаты сразу скажут, что есть какая-то новизна.
Давайте попробуем вот туда гранаточку. Ой-ой-ой. Откуда это? Вон. Играю, ребят, я на PlayStation 4. Давай. Последнего выстрела не хватило, вы серьезно? Ладно. Так. Ну давайте попробуем еще раз. За поддержку это более-менее такой средний класс. За него играет, наверное, я думаю, большинство. Видите, как тут и снайперка вроде, и пулемет. Все в одном. Да ну, просто всей командой, посмотрите, они залетели все к нам. Да, берем. Сейчас надо разносить и сразу гранату, я думаю, туда. Так, один готов. Еще один готов, хорошо. Ах ты ж, где-то со спины. Откуда? Из кустов, что ли? Так, отлично. 14 осталось, да? А, по оружию у нас только вот этот вот пулемет. Как у него, интересно, можно переключить режим? Вот прицел же есть. Тринадцать. Так, там он на горе какой-то парень. Ах ты ж. Ну, нужно еще привыкнуть. Все-таки на PlayStation не часто я играю в шутеры, и у меня есть те же проблемы, что и в той же батле. Это вот эти быстрые развороты. Так, надо бежать на защиту. Ага, вон. Так, помогли. 6 человек. Это откуда-то с горки, я понял. Вон они. По-моему, мы своему напихали взад. Так, отлично. Есть. Шикарно. Пошла жара. Но тут нам слева напихали. Овертайм, ребят. Надо защитить эту точку и... Я надеюсь, что победа будет за нами. Хотя тут как-то непонятно. Победа. Да. Не совсем я понял, что от нас требовалось. Захват каких-то точек, убивать специалистов каких-то. Но первая победа. MVP какой-то Гошл 55. Он также и по дамагу был в топе.
Ну, это персональные очки нашего уровня. Как я понял, мы получили 4-й ранг. Неплохо, неплохо. Ну и давайте, ребят, не знаю, посмотрим полеты. Посмотрим полеты, что там в полетах есть. Ну, давайте смотреть. Есть инспектор. Кстати говоря, у нас он вкачан. Здесь что-нибудь есть? Вкачать. Тоже есть. А, так, а тут? И тут есть. Смотрите-ка, неплохо, неплохо. 3500, 2500. Ну, бомбер. Полетели на бомбере. Хотя, может, не на бомбере, не знаю, на чем лучше. Давайте вот на стандартном, на бойце. Если что, потом поменяем. В первом Battlefront, на самом деле, вот эти полеты мне не очень нравились, но посмотрите, как это все сочно выглядит. Так, была здесь какая-то кнопка. Так, я вас понял. Ну, хоть кого-то я завалю сегодня. Так, вот этот большой нельзя отпускать. Опа. По-моему, я его подорвал. У нас есть еще ракеты. Вот с ракетами сейчас нужно будет повеселиться, я чувствую. А, черт, нас тоже подбивают. Есть. Опа. Это в нас прилетела ракетка. Ну, слушайте, как-то, не знаю, мне кажется, управление, что ли, поудобнее сделали. Есть. Может быть, просто я играл не так давно во что-то похожее. Нет! Ну вот, врезаться я всегда мастер. Так, ну что, давайте попробуем бомбера, посмотрим, что это такое. Мы, кстати говоря, походу проигрываем. Ах ты ж, опять мы в его двигатель влетели. Ну, бомбер, кстати говоря, неплох. Попробуем... Да, давайте еще за бомбера. Там у него есть вот эта вот выпускаемая ракета такая неплохая. И будем пробовать, я думаю, все-таки большой корабль подрывать до конца. Так, неплохо. Воу. Есть, ракетка полетела.
Никаких ускорений нету. Так, это наши. Окей. Черт, нам сейчас напихают в задницу. А вот теперь можно и поднадавать ему по жопе. Есть. Есть! Отлично. Слушайте, ребят, мы куда-то залетели. Ух. Вот это было мощно. Вот это я понимаю пилотаж. Немного ведет нас куда-то. Но тем не менее. Так. Ага. Опа. Есть. Так, где-то тут еще ребята. Опа. По нам штурмуют. Ну вот, я здесь вижу парочку. Есть. Ух. Ну вот на бомбере у нас получается, мне кажется, получше. Такс. Ну чё, где вы, ребят? Опа. Чёрт, не успели. Было жестко. Парень от нас пытался крутое пике сделать, да? На, крутое пике. И только первый раз нас подорвали, ребята. Это было здорово. Так, сколько у нас очков? 2900, да? Окей, окей. Давайте берем еще бомбер. И сейчас отправимся зарабатывать драгоценные для нас очки. Хочу попробовать купить какой-то за 3500 новый космолет. Так, погнали. Есть. Вроде мы ушли от ракеты. Есть. Хорошо, идем. Отлично. Ну а здесь нас уже тоже разбомбили. И, кстати говоря, парень, по-моему, прикупил себе какой-то корабль. Так, смотрим, что у нас по очкам. Да до сих пор 2790. Ладно, пробуем еще. А у нас осталось 19% брони, у них 28 человек. И такое чувство, что мы проигрываем.
Так, этот взорван. Так, вот этих ребят сейчас нельзя отпускать. Они, по-моему, внутрь залетели. Не успели, не успели. Нам тоже в зад напихивали. Но, блин. У нас сбита броня. А что дальше? 107 человек. А, ну все ясно. Теперь... теперь нам нужно просто их уничтожать. Нам сбили броню. Есть. Так, ребятки. 80 человек осталось. Ну, слушайте, вот это вот такая довольно долгая. Отбили двигатель. При этом мы кого-то взорвать успели. Ой-ой-ой-ой-ой. В нас ракета летит, и мы не можем ее сбить. Или нет? Нет, смотрите-ка. Окей. Так. Надо развернуться. У них 36 человек осталось. Ой-ой-ой. Так, этот взорван, да? Или нет? Вроде да. Так, щит вернулся. Но нам надо вот с этим разобраться. Так, это, кажется, конец, потому что... мы победили! Мы снова победили, ребята. Две победы. Ну, это было действительно круто. Вот... такое чувство, что ты находишься прямо в фильме. Я надеюсь, друзья, вам понравилось. Большим фанатом Star Wars. Я советую эту игру. Действительно, она прикольная. Мы, смотрите-ка, по убийствам вошли лучшее количество убийств. 16 человек. Я думаю, это здорово для первого раза. Ставьте пальцы вверх, комментируйте. Подписывайтесь на канал, если еще этого не сделали. Ну, а с вами был Локи. Всем спасибо. Всем пока.